Працюємо в основному з тугна, джевелін, корнет. І страшенного, і за всього працюємо. А. Що знищува? Танки, Т-90, Т-64, Т80, всі, бехи, всю бронетехніку, яка у них є. Баги їхні, все. От стекли їх. Мотоцикли теж допомагаємо жити піхоті добре. По п'ять танків, по шість танків, ну по-разному вони заїжджали. Так було неділю, ми так штурмували. Так нас орієнтували, казали, що видвигаються вони і ми були готові. Як розбивали, відчуття були бомбізні, що перемога буде за нами. Була сама перша це. Беха было. Не знаю, что пехота там была в середине, но ну, по бокам она находилась. Ну, мы ее нерухомили, но ну, ее все-таки потом добили. Три танка выехала на, на Дамбу, и три танка со стугны положили. хорошо отработала. Т-80. Они не ехали две недели, боялись ехать. Меня ловили по посадкам, чтобы уничтожить стугну. Все боялись ехать. Так что мы мощная противостояние для них. Они очень боятся нашей комплекс. Также залякают противников, Все, все так, как и было. Ничего такого не поменялось. Только и ну, добавилось получается. И у нас, и у них, ну как-то. Ограниченная видимость очень-очень. 80% 90 дым там практически не видно, идешь на, на, ощупь стреляют. И если мы подбивали, вот так вот там бывало, что Чуть-чуть там подбил, но он едет еще потихоньку, хоть по инерции там, не знаю, нам надо следующий уже бить, потому что ПВ нам помогали, наши догоняли, добивали их, уничтожали технику. Так что мы в комплексе работаем тоже хорошо с нашими ИПВИ-дронами. Умнее стала война намного, этап войны умнее, чуть-чуть тяжелее уже. Надо больше думать, чтобы обмануть врага. Обманул врага, победил его. Смекалка, смекалка, смекалка в первую очередь. Раньше ехали они так, как вот толпой, колонна, едут и едут и едут. Сейчас, например, поменяли чуть тактику, они, например, едут колонной до определенного места, когда знают, что мы их не достанем, например, по дальности. Оставляются все, и пару коробочек едет огневые точки наши открыть. И чтобы потом их закрыть артиллерией или еще какими-то средствами своими, чтобы потом поехала колонна дальше в безопасности. Ну, типа так. Ну, мы что же это все пророховываем. И их Передурим, как вам сказать, и, и там их оставляю. Тут работа у меня, тут моя семья. Моя вторая семья. Тут война показывает своих людей в лучшей стороне. Мы привыкли уже тут, а потом возвращаться туда. Но ничего страшного, мы люди сильны, Мы построим нашу страну, и она будет самая лучшая в Европе.